Так, народ, всем привет! Видео будет о том, как гидрокомпенсаторы... Вот, машина стояла сутки, и сейчас будет запуск. Будет стук небольшой, первые секунды гидрокомпенсаторов. Потом он прекратится, сразу масло попадет в них, и все, потому что эта тема как наболевшая. Вот. Не знают, но люди каждый по-разному описывают, как, что у всех. Вот я хочу показать именно как у меня. Двигатель CVH, 1.6, инжектор. Гидрокомпенсаторы там стоят, 8-клапанный. То есть 8 гидрокомпенсаторов. Вот, сейчас я буду его заводить. Я думаю, как мы слышали, первые секунды был цокот такой, да, сильный. Сейчас он чуть слабеет. Вот буквально там пару оборотов коленвала, звук пропал. Сейчас двигатель чуть-чуть подцокает. Вот. Как только он прогреется, этот цокот еще и уменьшится. Будет все нормально. Вот так вот первые секунды гидрокомпенсаторы ведут себя. Пока масло в них не набралось, масло с головы все ушло в поддон, с головки блока цилиндров. А потом масляный насос сразу его прогнал при первом же запуске. Вот. Ну, такое бывает только после длительной стоянки. Вот каждые сутки машина постояла или больше. У меня двигатель просто после капремонта, поэтому все масляные каналы, все чистое, масло стекает свободно вниз. Раньше, знаете, до капремонта такого не было. То есть масла, ну, там было много нагара, движку была, ну, почти полная труба. Вот, и масло не стекало, было все черное. Ну, стук был вообще бешеный. Даже после прогрева, ну, все стучало. Поэтому я как бы не мог так определить. А сейчас после ремонта все вот исправилось, все заметно видно сразу же. Даже, думаю, на видео там было слышно, как стучало первые секунды, а потом перестало.